Здравствуйте, мои дорогие. Давайте сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Посмотрим, да, что у вас гремит. Так, я вот думаю, какую колоду возьмем. Наверное, возьмем 78 дверей колоду. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Гремит, стучит, гремит, стучит. Так, что у вас гремит? Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. На порог ступает. Так, давайте, я забыла сказать. Обращайтесь ко мне в WhatsApp за личными раскладами. Мой номер телефона 8 913 406 93 98. Также у меня будет с 1 апреля, а сегодня у нас 30, да, завтра еще денечек. С 1 апреля акция, можете уже начинать заказывать на мои ритуалы. Акция такая: кто берет пакет из 4 ритуалов, именно из 4 ритуалов, тот берет этот пакет всего за 4000 рублей. Стоимость вообще у меня ритуала 3000. Сейчас по вот такой супер акции стоимость пакета из 4 ритуалов будет стоить всего 4000 рублей. Какие ритуалы у меня есть? У меня есть чистка плюс защита. Далее у меня есть ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Далее есть ритуал на привлечение мужчины в вашу жизнь, вашего судьбоносного мужчины, не просто так, да. Далее у меня есть еще ритуал на баланс энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют, я их вам балансирую, поднимаю. Далее есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Это для зрелого, уже для зрелых людей, это не детские ритуалы, там нужно прослушивание, практики. В общем, для детей. Ну, чистку еще могу от 14 лет почистить ребенка. И есть еще ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Выбираете, можете хоть 6 выбрать, да, но не меньше 4. Да. За 4 ритуала, кто берет пакет из 4 ритуалов, будет суперакция всего за 4000, по 1000 рублей за один ритуал. Не так, что я вот хочу один ритуал. Один ритуал будет стоить просто 3000 рублей. Либо пакет из 4 ритуалов за 4000, да, но если один, то он будет стоить 3000. Вот такая супер акция. Если хотите, вот пакет берем за 4000 рублей всего. Вот. И я буду работать, потому что по многочисленным просьбам все спрашивают, многие мне пишут в WhatsApp, когда будет опять суперакция. Ну, чуть-чуть повысилась цена. Раньше пакет стоил 3000 рублей, у меня многие знают, за 4 ритуала. Сейчас 4000 за пакет из 4 ритуалов. Ладно, также мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под этим видео. И также в описании под видео заходите, подписывайтесь на 2 моих телеграм-канала и на еще один, второй мой канал, называется Елена Таро. Там будет ссылочка, заходите, подписывайтесь, хорошо? Ну все, давайте уже начнем. Так, гремит, стучит, посмотрели. Давайте Таро вот этой интеграции, второй интеграции еще добавим. Ага. Нет, второй интеграции потом. Давайте еще какую-нибудь. Вот эту еще хочу добавить туда. По одной карте. По одной карте, наверное, да. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. И второй интеграции. Пусть будет интеграция, интегрирование, интеграция, интегрирование. Ладно. И гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает и на порог ступает. Ну что, готовы? Готовы, готовы, готовы пойти со мной. Вы готовы, да, как в песне. Вы готовы пойти со мной? Так вот,
Гремит. Что у вас еще гремит? Гремит. Прошлые жизни какие-то будут приходить из ваших инсайты из прошлых жизней. Прошлые жизни это о чем говорит? Что вы будете получать инсайты от души, от интуиции, да, от ваших прошлых жизней. Ну, вы уже понимаете, что вы здесь живете не одну единственную жизнь, что вы перерождались и не один раз, да, воплощались здесь, в этой ли матрице, в других ли матрицах, на других ли планетах, в других ли измерениях и так далее. Это все относительно. Можно тут ум наш, как говорится, тот еще фантазер, можно много что, как говорится, почерпнуть. Так вот, к вам будут приходить инсайты из прошлой жизни вашей. Некий опыт будете получать из прошлых жизней. И на этом опыте вы, гремит что? Будете учиться известия эти воплощать в своей жизни, может быть, у кого-то в творчестве в каком-то, в работе. В общем, к жизни как-то будете это применять. Инсайты из прошлых жизней. Это что-то, что вам будут предки рода, допустим, как-то доносить через пространство и время, через Вселенную, где-то будете видеть некие подсказки, у кого-то они во сне будут приходить, но они помогут вам в каком-то развитии. Тройка Пентаклей – это всегда какое-то развитие, в большинстве своем какое-то творческое развитие, но не обязательно. Это рост, опыт, и благодаря прошлым жизням вы еще что-то почерпнете для того, чтобы в этом воплощении себя как-то прокачать. Вот такое я здесь вижу. Это у вас гремит. Ну, еще гремит, что здесь? Ой, творчество ваше какое-то, если вы занимаетесь неким творческим процессом, оно будет набирать обороты. Да. Стучит. Тотальность какая-то. Здесь у нас колесо фортуны и королева кубков, и двойка пентаклевая, и тотальность, доверие. Тотальное доверие должно быть кому? Себе, королеве кубков, интуиции своей, да, и колесо фортуны будет тогда на вашей стороне, говорят так вам. Стучит то, что вы будете доверять своей интуиции по королеве кубковой и будете... Сейчас. Так, минуточку. И будете как-то здесь применять ее тотально прямо, да, карта тотальности. Но здесь идет у нас как тотальное доверие самой себе больше. Понимаете, самой себе. У вас закончатся какие-то качели здесь по двойке пентаклей, вы научитесь доверять себе. И тогда удача, говорит, будет на вашей стороне. Вы пойдете правильным путем, когда вы тотально будете доверять своей интуиции, себе. Гремит, стучит. На пороге стоит. Что у вас на пороге здесь стоит? На пороге. Спелая вишня. А вы у меня здесь... мастер какого-то дела. И я могу сказать вам, что вы здесь прокачали свою интуицию тоже очень хорошо. Здесь уже тотально, а здесь вот, ну, верховная жрица выходит, понимаете? Да, и рыцарь Пентакли – это мастер своего дела, и вы уже созрели, спелость говорит о том, что вы созрели быть верховной жрицей. Кто-то конкретно именно для этого здесь это слушает. У кого-то, ну, вот все, кто расклады слушает, даже слушает просто расклады, может быть, и вы занимаетесь уже, да? Даже если просто слушаете, вы уже свою интуицию очень хорошо прокачали. Потому что даже когда вы что-то там чувствуете, вот это мое, это не мое, да, интуитивно считываете информацию. Вы же не все там полностью, ну, бывает 100%, да, проигрывается расклад, но бывает не все 100%, да.
Вот, и вы уже считываете информацию. Это мое, это не мое. Это и называется интуиция, тотальность, да, вы будете тотально доверять себе, верховная жрица здесь, вы мастерски, вы мастером станете, и какая-то спелость. Если конкретно занимаетесь уже эзотерическими какими-то практиками, вы поспели, занимайтесь, развивайтесь, растите полностью, вы поспели. И это у вас на пороге стоит. Дверь открывает, что у вас? Дверь тут открывает. Выбор какой-то. Да, поняла. Поняла. Будет стоять какой-то выбор у вас. Но вы будете здесь старшие арканы. 3 старших аркана. Вот это 6-й аркан старший. Любовники. Это выбор тоже. Выбор. Карта выбора. Что вам выбрать? Карта звезда. Быть звездой или быть луной. Карта луны. Вы знаете, беременна здесь женщина. Для кого-то проиграется так. Светить яркой, быть красавицей и упор делать вот на логику, аналитику по королеве мечей, да, либо быть по луне женщиной, которая беременная. Ну, здесь беременная женщина. Луна, здесь беременная женщина. Вот вы будете выбирать между звездностью какой-то своей, может быть, и беременностью. Ну, не для всех проиграется беременность, я понимаю, мои хорошие, да. Но здесь тогда выбор в чем? Выбор у вас здесь будет в том, что вы какое-то исполнение желаний здесь идет, исполнение желаний. Аналитика какая-то, логика. Будете продумывать, прощупывать что-то здесь. Но все-таки все равно вот что-то с наполнением с каким-то связано. Карта Луны. Луна. У кого-то звездность, кто-то станет известным. И вы будете выбирать либо звездность, либо, может быть, именно материнство. Вот здесь вот я это вижу, да, выбор такой. Также выбор может быть между мужчиной, либо быть одинокой королевой мечей. Потому что любовники, здесь 2 человека, сердце, соединение сердец. Да? В этой колоде здесь нет третьих лишних, здесь именно 2 человека и одно сердце вот на 2. Да? И вы будете думать, выбирать, быть вам сиять на небосводе, либо быть матерью кого-то, матерью и женой, да, любимой женщиной и любящей женщиной. Да. Вот королева мечей, вы будете здесь на эту тему много думать, мои хорошие. Да. Либо заняться каким-то своим собой, допустим, да, развиваться в чем-то, да, бизнес или еще что-то. Вы будете вот выбирать между, да, любовью и бизнесом, допустим. Выбор будет у вас стоять. Любить, либо ненавидеть, да? У кого-то и так проиграется. Либо вот любовь, у кого-то в большинстве своем, кто на расклады приходит, узнать, мне его любить или ненавидеть на сегодня, да, так скажем. Ну, конечно же, любить надо в первую очередь себя. Найти любовь в себе к себе. И вы будете на выборе. Вы будете на выборе, мои хорошие. Выбирайте всегда себя. Запомните, я вам подсказочку на миллион. Выбирайте всегда себя. Не прогадайте. Не прогадаете. Ладно. У кого-то так может проиграться. Либо звездность, карьера, понимаете, вот это, да, либо материнство, вот беременность, вот, в общем, будет выбор у вас некий. И это у вас дверь открывает и на порог вступает. Трансформация опять какая-то нахрен. Достали уже с этой трансформации, скажите, да? Ну, опять какая-то трансформация у вас здесь. Трансформация, 10 пентаклей, 9 жезлов и обнуление.
Обновление. С чистого листа какую-то новую семью кто-то будет создавать здесь. С чистого листа. Да, после трансформации. После какой-то трансформации вы будете с чистого листа. Опыт у вас уже есть какой-то, да, обнуление будет. И вы будете начинать с чистого листа какую-то семью, да, новую семью, новые отношения, да, нулевой аркан, что-то новое, да, после трансформации, новая семья, новый мужчина, и опыта вам не занимать, говорят так. Вот такой получился расклад у меня, какой-то сегодня он это. Ну, какие энергии пришли. Давайте посмотрим, что вам еще хочет сказать Вселенная. Высшая сила, ангелы-хранители и предки вашего рода. Так, Вселенная вам говорит, пробуждение Земли, ну мы знаем, что весна, весна уже. Места силы или линии доверьте своему пути. Кто-то может какие-то поездки совершать, да, в апреле, допустим, да. Говорят, все нормально будет, доверьтесь своему пути. И вообще, сейчас все, кто зайдет на этот расклад, знайте, вы сейчас на правильном пути, да, и вы должны довериться этому пути. Вот на каком вот сейчас пути вы не шли, это ваш правильный путь. Не сворачивайте, идите прямо, вы добьетесь своих целей. Так, высшая сила говорит вам, будь полон идей, мы рады наполнить тебя своими идеями, ведь твое счастье – это исполнение воли Господа и радость для всех нас. Ангелы-хранители говорят вам, не беспокойся о будущем. Иногда ты чрезмерно волнуешься о своем будущем, забывая о том, что ты сам хозяин своей жизни. Мы творцы своей реальности. Да? Все, что в нашей жизни есть, в нашем пространстве, да, это все мы создали, притянули события, людей, как магниты, для прохождения неких уроков и опытов. Наша душа сюда пришла для этого. И мы притягиваем те или иные события, тех или иных персонажей, людей, да, для прохождения неких уроков и опытов. Понятно? Вот тут этот, кто? Вы и творец, вы и творение. Запомните. Вот такая вот несогласованность. Угу. Как это получается у нас? Как бы, через вас льется поток Творца. Понимаете? Вы как бы сами себя сотворили. Вы иллюзия. Вы себя видите, но на самом деле вы просто Бог. И Бог через вас познает этот мир. И всегда он растет, расширяется и развивается. Дух, ваш дух, Бог, дух. И вы через вас вместе с вашей личностью, личность это мозг, да, наше мировоззрение, мозг, опыт некий, который вы приобрели за это воплощение, в соединении с Богом, новое знание, новое видение. Понятно? Вот так вот там. Да, мы сами хозяева своей жизни. И все события, которые мы притягиваем в свою жизнь, они нам нужны для чего-то. Так, и предки рода говорят вам, не ругай себя за ошибки. Хотя мы знаем о твоих ошибках, мы не виним тебя за них. И видим в твоем сердце только добро и любовь. Ну, конечно же, мы все несовершенства. Бог совершенен, который есть наше высшее Я. Но разум нас уводит в несовершенство. Разум, все в большинстве своем, 90%, наверное, людей, ну нет, меньше уже, полагаются на разум до сих пор. А вот разум это создал дьявол, да? Ну, не дьявол, материя. Разум это материя, как руки, ноги.
он боится умереть, а дух ваш, он бессмертен, он ничего не боится. Вот из-за этого разум, конечно же, нас уводит в страдания и страхи. Понятно, да? Ну, вот такой получился у меня для вас сегодня расклад. Что у вас там гремит, вы там уже на себя примеряете, да, каждый по своей интуиции почувствует, что там ваше возьмете из расклада. На этом я, конечно, благодарю вас, мои родные, за все лайки, за все комментарии. Я вас благодарю за помощь на развитие моего канала. Мне это очень важно. Отпишитесь, как срезонировал с вами именно этот расклад. Для меня важен каждый комментарий, конечно же. Я понимаю, в большинстве своем много людей, женщин в большем количестве, конечно же, смотрят. Они хотят быть счастливыми. Ну, все хотят быть счастливыми, не только женщины, мужчины тоже. Да, все хотят быть любимыми и любящими. Из-за этого вы притягиваетесь, чтобы почерпнуть какие-то знания, да, чтобы понять того или другого человека, да, по судьбе ли он мне, да, почему тянет так к нему, да, какие-то ищете ответы, подсказки. Из-за этого вы вот приходите, да, на эти расклады. Это тоже какое-то духовное раскрытие себя где-то больше, вы поднялись на более высокий уровень души. Даже просто, когда человек прислушивается к интуиции, то он к чему прислушивается? Он к душе прислушивается. Что мое, что не мое, да? Вот. Это уже духовно вы уже растете. Вы к сердцу, вы сердцем уже живете, да? Кто на раскладах? Он уже старается жить душой и сердцем, да? А не только логикой и разумом. Разум в страдания махом уводит. В страхе и страдания. Ну, на этом все. Всего хорошего. До свидания.